Меня зовут Иван, мне 16 лет, я занимаюсь предпринимательством и живу в городе Полтава. Я занимаюсь предпринимательством в трех направлениях. Одно из них — это криптовалюта, второе — у меня есть свой бренд одежды и такое более душевное, и третье — сейчас я буду открывать магазин при продаже одежды. То есть, если раньше, там в 13-14 лет, я просто хотел деньги заработать, чтобы просто купить что-то материальное, то сейчас деньги стали ресурсом, благодаря которому ты можешь изменять мир. В последнее время мне плохо удается совмещать учебу и бизнес. У меня учеба немного отошла на второй план. То есть я учу, в принципе, предметы, которые мне нравятся, которые мне интересны. Мне, в принципе, интересна математика, интересны иностранные языки. Но есть предметы, которыми я просто не интересуюсь, я не понимаю, зачем их учить, поэтому я на них мало трачу время. Ваня, Ваня. Я в свои 15 лет весил 94 килограмма, по-моему, или 93,5, где-то так. Я, в принципе, об этом не задумался, типа, 93, окей. Потом просто я начал... Я захотел себя как-то строить, мне захотелось изменить свое тело. Это было просто, серьезно. Это было нетрудно. Просто самое главное, что должен понять, что все границы в твоей голове, абсолютно в любом деле. То есть, если ты хочешь чего-то достичь, измени сначала здесь, а потом меня это уже в мире. Добрый день, Ленинханов. Заходите, молодой человек. Заходите? Я болею уже полторы недели, и эти как раз полторы недели перед 20 октября, 20 октября это дата школы успеха Полтава. Когда ты стоишь утром и тупо теряешь сознание, у тебя такие мигрени, что ты просто не можешь сообразить, как тебя зовут, эти все вещи очень трудно держать в голове. Почему ты ее купил? Чем ты купил серую футболку? Чисто серую. Ну да. Я бы ее купил, если она была шиворотного уровня. Чувак! Мой партнер в одежде — это Богдан. Он, короче, катается на скейтборде, он такой уличной темы. Это очень прикольно. И для него тоже это было какое-то отдушенное сделать свои какие-то футболки. И было очень круто, когда там, ты идешь по городу, а пацаны в твоих футболках катаются на скейтах, и ты такой — йоу, привет. Это круто. Футболка типа это серый окружающий мир, да? Но именно фишка в том, что именно эта надпись, она типа на радужная. Пане весело, що вибрати вирок yeah. таку. Це буде чітко, серйозно. Ну, пам'ятаю, прийшли. Богданчик прийшов, сказав, що хоче свою лінію одягу. І ми почали працювати. Зробили першу колекцію. Це були футболки. Мы когда-то, когда я переодевался на физкультуру, он зашел и начал просто злиться, он был зол на учителей, и мы просто поговорили с ним на эту тему, и как-то наша дружба началась тогда. 2017-2018, уже весной появилась новая, первая коллекция World Utopia. Сразу сверстники с нас, друзья, знакомые так смотрели на нас, мы как будто это какая-то недостижимая мечта. Наша и у нас это ничего не получится. И в итоге у нас все получилось. И поэтому мы назвали наш бренд World Utopia. Утопия ⁇ это как недостижимая какая-то вещь. На данный момент Абонент не может принять. Ален, привет! Ален Голбана сливаем, он три дня не берет трубку, я задолбал с ним вот это в детские игры играть, его просто сливаем. Меня кинули шесть поставщиков ткани, а Богдана кинули пять поставщиков футболок. Мы слишком сильно доверяли людям, вот. То есть, какой бы хороший человек тебе не казался по телефону или просто как там по отзывам в OLX, тебе нужно самому все проверить, вот. Я обошел 15 школ Полтавы, в которых рекламировал школу успеха. И из 8-11 класса по всех этих школах Ко мне зарегистрировалось только 40 человек. Плюс человек 10 сюда это мои друзья. То есть людям это просто не нужно. Потому что 15 лет мало кто задумывается о том, как стать успешным. У нас, не знаю, процент, наверное, 30 детей просто курят, пьют, и гуляют по дворам, тусуют где-то, и все, им ничего не интересно. Он распоряжается своими финансами сам. Ну я знаю, например, там вот э, дочка выходила замуж, что он ей подарил э, в апреле была свадьба и он подарил ей конверт, собственно, с заработанными деньгами. Но мы это не контролируем. Я же не, я же вижу, что он их не тратит куда-то. Он, например, может прийти с букетом цветов для мамы, понимаете? Или там купить конфеты, шоколадку там в семью что-то такое, знаете, ну вот, приятное сделать, как говорится. Но такого жесткого контроля нет у нас. Я бы хотел, чтобы он был успешен и счастлив. Вчера было 40 детей, а сегодня 67 детей. Плюс еще мои друзья. Это круто. Приятно. Привет, ребят. Я очень рад, что мне удалось вас всех тут собрать, кучу моих друзей, знакомых. Спасибо, что вы пришли. Развивайтесь, учитесь. Мы будем этому рады. Спасибо. Знайтися більше і познайомитися з цікавими людьми. Знайти свою мету в майбутньому, побудувати свій бізнес та стати успішною. Я хочу сказати, що я хочу завжди здобувати нові знання, адже знання це може успіх. А успіх це ключ до поваги іншим. <му> е, перший раз ми <кх> говоримо <кх> вже став. Первый раз я поехала на Дефлимпийские игры, это было 2009 году. Это было для меня такая самая дальняя подорожь в столице Тайпея, в Тайване. Больше всего мне запомнилась Инна Паралимпец, потому что я считаю ее достаточно сильным человеком. Несмотря на ее слух, несмотря на такие сложности, она добилась достаточно многого. Мені інтересно, конкретно може послухати людей, тому що вони вже добились успіху вони пройшли этот путь. Підпринеси, це коли все горить, а, Ти гориш, світ горить, все палає, а ти сидиш такий спокійний, як двері, і все класно. Бо палає тут. Сьогодні святкую своє 16-річчя у Тау. Це ресторанного друга, мені тут дуже подобається. Я дуже радий, що я все закінчив, що зараз я можу спокійною дішею сидіти з моїми друзями і просто просто розуміти те, що моє доросле життя вже почалось. почалося. Ось.